Всем привет, с вами Иван Жданов. Путин встретился с Си Цзиньпином, на войне началось перемирие, а в России добыли крупнейший в истории алмаз. Утром в Кремле состоялась встреча Путина и Си Цзиньпина. Путин обменялся любезностями с китайской делегацией и планирует общаться с председателем Китая сегодня и завтра во время празднования 80-летия Победы. Отношения между странами он назвал равноправными и взаимовыгодными. Партнерства и стратегического взаимодействия. Мы развиваем наши связи во благо народов обеих стран и не против кого бы то ни было. Что ответил Си, неизвестно, но в подарок Путину китайская делегация привезла золотой граммофон и мебель. Видимо, так в глазах Пекина выглядит взаимовыгодное сотрудничество с Россией. Со вкусом китайцы явно угадали. Граммофон удачно впишется в интерьеры Путинского дворца. А в московских аэропортах продолжаются задержки рейсов. Некоторые пассажиры ожидают вылета вторые сутки. Транспортный коллапс произошел после массированной атаки украинских беспилотников по Московской области. На данный момент задержаны около 100 рейсов, но Минтранс рассчитывает на возвращение к работе по штатному расписанию к 6 часам вечера. В Набережных Челнах возник пожар в одном из цехов завода КАМАЗ. Да это выброс в природу. Как будто эффекты какие-то. Местные власти пока никак не комментировали возгорание. Об атаках по заводу не сообщалось. Также ничего не известно о пострадавших. Алроса добыла крупнейший ювелирный алмаз в истории России. Он весит 468 карат. Это чуть меньше 100 грамм и имеет размеры 5 на 5 сантиметров. Нашли камень в Якутии. Алмаз назовут в честь победы в Великой Отечественной войне. Сегодня в полночь российская армия должна была прекратить огонь по линии фронта на 3 дня. Стартовало то самое праздничное перемирие, о котором заявлял Путин. Надо отметить, что в этот раз Зеленский прямо отверг предложение Кремля, призывая к более долгому, полноценному перемирию на 30 дней. Тем не менее, Кремль не отказывался от своих планов, но, как и в случае с пасхальным перемирием, за час до срока авиация нанесла удар по украинским городам. В Константиновке бомба попала в жилой дом, пострадали 12 человек. Кроме того, атакована Сумская область, 1 человек погиб, еще 4 пострадали. Пока рано судить, соблюдается ли перемирие хоть как-то, но российские каналы пишут, что ВСУ пошли в новую атаку в Курской области, в районе Теткина. Еще одна бронетанковая группа атакует со стороны села Будки Сумской области. Идут бои на российской территории. Что касается российских военных, то они после прошлого пасхального перемирия активизировали атаки на 2 направлениях. И еще вчера штурмовали украинские позиции. К югу от Торецка путинские части вошли в Новоеленовку и Александрополь. Идут бои за Новую Полтавку и Старую Николаевку. А к югу от Покровска на Новопавловском направлении российские силы ведут бои за Котлеровку и Троицкое. До границы с Днепропетровской областью осталось меньше 3 километров. Дональд Трамп утвердил 8 мая Днем Победы во Второй мировой войне. Кроме того, он заявил, что эта победа достигнута в первую очередь усилиями США. Несмотря на большой вклад России и помощь со стороны многих великих союзников, именно Соединенные Штаты являлись главной силой в войне, сказал американский президент. Интересно, как пропаганда будет теперь дружить с Трампом после таких заявлений? Конечно, он в очередной раз все перебирает. Безусловно, вклад США большой, но основную тяжесть борьбы с фашизмом вынес Советский Союз. Это можно понять, просто оценив то количество войск, людей, которые находились на советских фронтах и на всех остальных театрах войны. Гитлера победили именно люди, живущие в Советском Союзе. Противостояние Индии и Пакистана продолжается. Индийские беспилотники атаковали объекты в провинции Пенджаб.
сообщают о повреждении авиабазы. Ранения получили 4 пакистанских военных. А ночью Пакистан нанес удар баллистическими ракетами по аэропорту Амритсара в Индии. Но официально пакистанцы все отрицают. Немецкие компании в день годовщины капитуляции Германии подписали коллективное письмо об ответственности за приход нацистов к власти. Там говорится, что в 1933 году многие молчали, отворачивались и бездействовали. 8 мая надо задать себе вопрос, как такое стало возможно. 49 компаний взяли на себя ответственность за то, чтобы память о преступлениях нацистской эпохи сохранялась. Письмо подписали Adidas, Bayer, Bosch, BMW, Mercedes, Volkswagen, Deutsche Bahn и другие крупнейшие корпорации. Сегодня 8 мая и 1170-й день войны. Собрали для вас все самые важные новости, как обычно. Если было интересно, ставьте лайки, а еще поддерживайте нас на Патреоне популярной политики. Те, кто это уже делает, сейчас на экране. Спасибо вам за поддержку. Увидимся в воскресенье в передаче «Самое важное».